Друзья, здравствуйте! Сегодня представляю вам новую печь на выставке Экспо Форум в Петербурге. Печь Эверест номер 3, амфиболит с духовкой. Особо хочу ваше внимание заострить на духовке. Это решение новое. Также новинка на рынке. Используемый материал облицовки амфиболит. Большая чугунная дверца. Это реальная отопительная печь. Мы сможем вам ответить на все ваши возникающие вопросы по конструктиву, по системе дымоудаления, по монтажу. Обращайтесь, пожалуйста, в любой момент. Спасибо.